Сегодня с вами сделаем опыт один. Нам нужна лупа и листок. Управляем лупой прямо. Дружить с тобой смешно. И не шучу, но все же меня заряди мечтой. Прикольный такой. На желтого Давай вторую ростом с малышей. Но ты звезда, хоть и крошка. Попасть надо. Не нужен мне другой. Ровный кружочек Поболтай сделай. со мной. Сейчас Надо? твоей Нет, вот прям Вот такой. неровный. Видишь, неровно. Вот, ровно. Да, и приближай, приближай. Я не ребенок давно. Да, Дружить с тобой смешно. приближай. А, очень близко уже. Он начал увеличиваться подальше. Меня заряди мечтой. Прикольный Да, хорошо. О, такой. горит. На желтого зайца похожий. Секретный парюшей. Ты ростом с Нам- малышей. Но ты звезда, хоть и крошка. Ну, почему не горит дальше? Горит, горит. Ты поболтай со А мной. дым почему нет? Сейчас Кать, ты сгорело солнце. Пока, покемон, покемончик, набери ты мой телефончик. Прошу тебя, не тяни, снова мне позвони. Пока, покемон, покемонша, ты самый, ты самый, ты самый хороший. Мне скорее набери, я же маме ничего не скажу. О, Вот, что, получилась дырка? да. Вот, оно сгорело. Прям глазик видно. Ага.